Всем здравствуйте! Сейчас мы находимся на очередном объекте, и мы будем монтировать каминную топку Helios 800 на 600 мм по стеклу. Также особенностью этой топки является, что она будет в облицовке из искусственного песчаника. Далее вы там все увидите. Я буду последовательно показывать, что мы будем делать. И я хочу кое-какие нюансы по камину показать вам, чтобы вы знали то, насколько хорош этот камин и удобен в монтаже в том числе. Итак, вот как видите, вот каминная топка сама. Она внутри пустая, то есть пока что доставка делалась просто корпуса, без двери и без шамотной вкладки. То есть шамот вкладывается отдельно, потому что сама по себе каминная топка весит немало.